Традиционный для социологии вопрос все-таки, что же действительно вот, в наибольшей степени является достижением э, Украины за эти 20 лет? Такие достижения есть, и ответ здесь достаточно традиционен. С большим отрывом 61% э, респондентов ответили, что это э, социальная э, стабильность, а именно гражданский мир, отсутствие военных конфликтов на нашей территории. Находящийся под боком Приднестровья, Абхазия сложности в, со, внутри Российской Федерации, это в значительной мере, ну, Югославия, безусловно, это те примеры, э, которые все-таки на, на, на менталитет нашего населения оказывают воздействие, и люди, по крайней мере, отвечая на вопросы, это э, ценят. Сохранение независимости территориальной целостности страны 32% респондентов и неудивительно, что здесь доминируют в ответе на этот вопрос именно представители западного региона страны. Для них это э, действительно очень, оч, очень важная ценность. И дальше это спортивные успехи, причем спортивными успехами особо гордятся представители юго-востока страны. А, как вы видите, а, а, евровидение, Майдан, даже Древня ⁇ это нет топ пятерка дальше была предложена снова такая некая интерпретация вопросов героев украины вопросов великих украинцев и тоже очень интересный ответ все-таки тарас шевченко судя по ответам респондентам остается нашим всем но обратите внимание, что снова-таки благодаря очень большой активности Западной Украины Степан Бандера вошел в тройку. Но в принципе, как видите, в пантеоне героев нету кого-то, кто имеет очень, очень большое такое доминирование. Мне приходилось видеть подобные опросы в России. Я могу сказать, что там Пушкин, Гагарин, и даже Гоголь, они имеют достаточно ну, больший процент у украинцев. При том, что еще раз хочу сказать, в этом, отвечая на этот вопрос, наши респонденты украинские могли выбрать несколько вариантов ответов. У них не стоял вопрос или или или. А, ну, вопрос тоже достаточно традиционный для социологии, но мне кажется, что накануне 20 летия независимости актуальный, тем более, что идет оценка окончания медового месяца четвертого президента страны. И, собственно, спросили мы у респондентов, кто же из украинских президентов больше всего сделал для утверждения независимости страны. Вот именно в такой постановке вопроса, потому что, я прошу не путать, очень часто встречается постановка вопроса, кто больше сделал для развития страны и так далее. Здесь именно стоял вопрос независимости. Все-таки с небольшим преимуществом победил, можно так сказать, Леонид Кравчук, но по большому счету два первых президента, как считают наши респонденты, сделали наибольший вклад. Наверное, рано пока говорить об исторической миссии четвертого президента, он все-таки только с февраля 2010 года находится на посту. Вместе с тем, конечно, провальная оценка третьего президента, 6% респондентов и даже на Западе, по большому счету, который обеспечил победу Виктора Ющенко в 2004-2005 году, 13% поддержало это суждение.